S23. S23. Para lalong gumanda. Galing-galing. Ayun o, pinapalitan na nila. Ting! Ты со мной? Di maganda na naman. Или нет? Так ты мне не ответила на вопрос. Ты мне начинаешь вопросом на вопрос. Я ж тебя спросил, ты хочешь, чтобы мы в Магадане жили? Да не хочу в Магадане, наверное, не знаю. Galing-galing. Я не думала так далеко. O, diba? Ты знаешь, я думал об этом на самом деле, как вариант. Но Hindi pa pala tapos. твердо не решал, скажем так. Ну, все уже по месту. Ну, как бы думал об этом на самом деле. Ganyan pala. Ayun. Ito may odd. Ayan mga amigas amigos. Bago na naman yung ating cellphone. Oh la la. Oh la la. Так. У меня такое ощущение, что она ко мне клеится. Старушка. Нет, какое-то ощущение. Наоборот, может быть очень вежливые ребята. $40 lang. Samantalang sa Pilipinas ang mahal-mahal. Ultra 20. Вчера видела, как в базу попали? Ванька. Ganda no? 4 погибших, Наверное, да. раненых. Трон пролетел. Как раз на вечер, когда Is он их 23 plus. Parang yung sa akin. разобрал. Is 23. Барбар. Ito na ba? To clean. Oh, it's Kadash again. Kadash again, my cell phone. Thank you so much. Wow. Oh, really? New again. New again, mga amigas, amigos. Ayan, oh. Wow. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Okay, I will come back here at 4. After 4, okay. Thank you. Ooh, yafe. May bago na naman akong cellphone. Ayan, oh. Thank you so much. Bye-bye, mga amigas, amigos. Ayan, maglalakad tayo sa mainit.